Украина. 9 марта наблюдатели ОБСЕ и украинские военнослужащие уничтожили неразорвавшиеся снаряды возле поселка Коминтерново под Мариуполем. Саперы обезвредили подбитый танк и снаряды, которые представляли угрозу для мирных жителей. Начиная с ноября, ОБСЕ сотрудничает с украинскими войсками и пророссийскими сепаратистами с целью обезвреживания неразорвавшихся снарядов. В результате военных действий на Украине погибли более 6 тысяч человек. Сотни тысяч людей были вынуждены покинуть дома. В Пакистане учителя племенных районов собрались в Пешаваре, чтобы потребовать от правительства выплачивать им такую же зарплату, как и учителям из других регионов страны. В настоящее время они получают самые низкие зарплаты в системе образования. Учителя также жалуются на то, что большинство школ, разрушенных боевиками-талибами в их районах, до сих пор не восстановлены. По их словам, дефицит школ пагубно сказывается на образовании детей. В северо-восточном племенном районе Пакистана, Мохманд, местные власти провели молодежную спортивную олимпиаду. Состязания проходили в течение 2 недель и включали такие виды спорта, как футбол, волейбол, скачки, перетягивание каната и традиционную игру кабади. Нестабильная ситуация в племенных районах Пакистана, вызванная военным противостоянием между исламскими радикалами и правительственными войсками, препятствует проведению спортивных состязаний. В Афганистане около 5000 учащихся отпраздновали завершение зимнего семестра в цирковой школе Кабула. Цирковая школа основана главным образом для обучения детей из семей переселенцев. Учащимся преподают такие виды циркового искусства, как иллюзионизм и акробатика. 9 марта в Крыму на ежегодном конкурсе красоты впервые победила крымско-татарская студентка. Крымской красавицей 2015 стала Ава Сейтумерова. С ней соперничали 22 крымские девушки. Большинство крымских татар выступили против незаконной аннексии Крыма России год назад. Нескольким крымским татарам запрещен въезд на территорию Крыма.